города Бирюча проходит акция «Встречаем перелетных птиц». Ребята в течение года изготавливали скворечники, синичники, и теперь их вывешивают в Центральном парке. Участие в изготовлении скворечников, синичников принимали папы, дедушки, мамы, бабушки, обучающиеся всех образовательных организаций. Даша, расскажи, кто помогал тебе делать скворечник? Этот скворечник мы сделали с папой для того, чтобы в нем жили птицы. Здравствуйте, меня зовут Пикетов Андрей. Андрей, кто тебе помогал делать скворечник? Мне помогал делать скворечник папа. Как ты считаешь, для чего они нужны вообще, скворечники? Я считаю, что если очень холодно и птицам некуда жить, они прилетают весной, и мы делаем скворечники, и они обрадуются их новому дому. Пока папы вешают скворечники, мы с ребятами проведем флеш-моб.